Давайте называть вещи своими именами. Давайте ситуацию с Павлоградом промасштабируем. Мариуполь, Красноармейск, Кривой Рог. К сожалению, массовые фальсификации и основные проблемные ситуации возникают на так называемом юго-востоке Украины, где фактически к власти рвутся реваншисты. И в том числе в состав этих реваншистов входит господин Ахиндовский. У них расписаны роли. И на Павлоградском примере мы это все прекрасно видим. Давайте говорить так. В городе Павлограде вдруг почему-то исчезли 2000 избирателей за один день. Потом, когда Петр Алексеевич сказал ай яй яй в результате они вновь появились. Вот, па они па же... Пане же, ну-ка, да. а вот как вы себе уявляете, как они... Они были да. про смерть, про народ. Нет. Они там? просто знали трех и трех массово трех. выписались в один день. В миграционной службе есть данные, и министр внутренних дел должен установить вместе с аппаратом МВД, кто давал распоряжение выписать этих людей в один день, кто превратил этих людей в мертвые души. Например, мы прекрасно знаем, что этим занимался господин Вилку, мой оппонент на мэрских выборах в городе Днепропетровске. То есть поймите, это реваншистская клика, у которой четко расписаны все роли. Я хочу зазначить, что мы запрошивали голову ЦВК пана Хендовского До нас на прямой эфир, он нам відмовив, власне, як в він он властный Пан Билку нам отмовил в А я вам объясню, потому что у них нет ответов на вопросы, которые я им готов задать. Но эти вопросы должны им задавать в том числе правоохранительные органы. Например, простой пример, опять же, городская территориальная избирательная комиссия города Днепропетровска. Три члена этой комиссии заведены по фальшивым документам. В том числе документы были подписаны человеком, который проживает во Вьетнаме. Возбуждено уголовное дело, последствий нет. То есть фактически есть люди, причем я знаю, кто это такой. А Этот человек является это помощником народного депутата Шпенова. Он заносит в Центральную избирательную комиссию документы. Там доверенные лица Ахиндовского принимают эти документы. У них синхронизированы действия. Сразу после того, как подаются эти документы, они сразу появляются на сайте ЦВК. Милиция и прокуратура должна навести здесь порядок. Вы заявы мы, с этого привода? Мы робили заявы, писали депутатские запяты. И вот в продолжение то, что хотел сказать мой побратим, член полицовета нашей партии Евгений Терехов, я вам скажу так. У нас могут быть разные Майданы, даже тарифные, которые сейчас происходят. Давайте не забывать, что украинцы выходят на площади, в том числе с оружием в руках, когда у них отбирают право голоса. Так было в 2004 году и так было во время революции достоинства. Поэтому я призываю всех политиков, в том числе, которые находятся в этой студии, быть ответственными людьми и понимать, что в случае, если у наших людей украдут право голоса, что делается сейчас повсеместно по всей стране, в основном на Юго-Востоке, это может закончиться очень плохо для страны и для власть имущих в первую очередь. Спасибо.